Любимый мой, единственный, я так ждала тебя, не выспалась. Я прождала тебя всю ночь, тревожно глядя в черное окно. Бессмысленно, безвыходно. Я потушила свет в моем дому, зажгла свечу и только жду. Не едешь ты и не торопишься, как знать, вернешься ли. И зная, я не первая и не последняя, а так хотелось быть с тобой вне времени. Случайное и нелюбимое, что может быть печальней истины? Забыть тебя, не мучиться и, продолжая жизнь, надеяться на лучшее.